Всем привет, дорогие друзья! Вы по-прежнему на канале «Мы в Испании», а мы сейчас находимся в Астурии. Для тех, кто не знает, что такое Астурия в Испании, я вас немножечко с этим краем познакомлю. Астурия, дорогие друзья, кто не знает, это автономное сообщество на севере Испании. И еще его называют вот это место Коста-Берде, то есть зеленый берег. И не случайно, потому что когда приезжаешь сюда с юга, постепенно природа все зеленее и зеленее становится, а здесь прямо утопаешь в зелени. И это место, это автономное сообщество Астурия, знаменито тем, что здесь действительно зеленая природа, то есть живописная природа, прекрасная береговая линия Бискайского залива. Протяженность береговой линии 200 километров. Здесь прекрасные зеленые горы, луга, много пасется там овец, коз, коров. Климат здесь определяет близость океана. Оттуда, естественно, идут ветра, бывают дождички, облака. Летом здесь не жарко, и зимой здесь тоже не очень жарко. То есть постоянно такой прохладный климат. Летом максимально 18-25. Бывают вот такие ветра, как сейчас, приятный легкий дождичок. Причем он не затяжной, а вот сколько мы находимся, такой слегка моросящий, быстро разносятся облака, снова голубое небо. То есть можно и купаться в океане, в принципе. Зимой максимально от 8 до 15 градусов, выпадают осадки, и в некоторых районах горных, в том числе мы вот смотрели ролик, и здесь бывают снег. Для тех, кто не любит жару, это прекрасное место, это кладезь, проводить свое лето, наверное, июль-август. Вот такая здесь погода. Здесь растет очень много яблок, поэтому, естественно, здесь все из яблоки перерабатываются. Самое знаменитое – это сидр астурийский. Он имеет специфический вкус. Он не сладкий, он такой с кислинкой, настоящий живой сидр. Его определенным образом наливают, вы обязательно это посмотрите, когда приедете в Астурию. В правой руке держат бутылку высоко вверх, внизу стакан, и тонкой струйкой наливают сидр. Делают это профессионалы, как нам сказал местный житель. В тех местах, где вот так наливают сидр, это действительно хорошие места, которые хранят эту традицию. То есть по всей Астурии есть сидрерии, обращайте на это внимание, там вы можете продегустировать сидр. Это не просто питейные заведения, это, как я уже сказала, хранение традиций, астурийских традиций, наливание сидра, питья сидра. Естественно, другое направление, чем знаменита еще Астурия, это сыры, это молочная продукция. Они практически чуть ли не монополисты, этот регион по поставке молочной продукции по всей Испании. 42 вида сыра производят именно здесь. Их знаменитый кабралис, просто вкуснейший сыр здесь. Обязательно попробуйте. Его подают и в ресторанах, можно купить в магазине. Его также поставляют по всей Испании. Это сыр с плесенью. Возьмите в подарок своим родным и близким отсюда. Есть другие различные сыры, прекрасные вкусные йогурты, десерты, в том числе рис с молоком, знаменитый астурийский десерт. И также, поскольку это регион находится на побережье океана, есть морепродукты очень вкусные, и также здесь производят какие-то продукции, очень блюда из говядины, из телятины, поскольку здесь все-таки разводят еще и скот. Путешествие по Астурии, друзья, мы с вами посмотрим столицу этого региона. Самые интересные места, маленькие и большие городки, которые находятся на океане. Посетим Мирадоры, зайдем в Кесерию, посмотрим, как разливают сидр, продегустируем еду, попробуем обязательно с вами фабаду, покажем, где удобно разместиться в этом регионе, где можно разместиться. Ну и вообще погуляем с вами по Астурии, посмотрим, узнаем какие-то новые традиции, что-то новое для себя увидим. Так что смотрите ролик этот, кому интересен север Испании, кто хочет узнать что-то новенькое, кто хочет погрузиться в эту приятную атмосферу. Город Овьедо, центр Астурии, где мы сегодня и находимся. Он основан в 761 году монахами, которые основали здесь свою обитель. А уже после того, как Пиренейский полуостров был завоеван арабами, при короле Альфонсе II сюда переехал королевский двор. И город Овьедо стал центром христианской Испании, центр Астурийского королевства. И дальше он также стал центром реконкисты, то есть освобождения Пиренейского полуострова от арабского нашествия. Сегодня мы погуляем немножко по этому городу, покажем вам столицу Астурии. Здесь есть университет замечательный, здесь много исторических памятников, музеи. Что-то мы посетим, так что пойдемте гулять по
Астурии, по Овьедо. Кстати, отсюда, из города Овьедо, также начинается путь Сантьяго. Мы уже говорили об этом. Наверняка вы все знаете. Это путь паломников, который начался с XI века. И проходят они до Сантьяго-де-Компостела. То есть такие люди, которые либо из религиозных побуждений, либо хотят испытать себя физически, они идут в путь. И королевским указом еще в XI веке, насколько мне известно, было предписано помогать им, то есть кормить, поить, давать ночлег. И сейчас действительно много мест, много хостелов. Есть вот один из путей, он начинается из города Овьедо, насколько мне известно, а вообще есть из Франции пути, из разных других мест. Обозначаются они ракушкой. Морского гребешка, да? Да, вот. Дорогие друзья, это очень красивое место в городе Овьедо, пропитанное духом истории. Приятно видеть, как люди сохраняют такие места, потому что рядом у нас находится собор Овьедо с левой стороны, а прямо по курсу мы видим свадьбу, скорее всего, которая сегодня происходит с музыкантами. Женщины здесь всегда, насколько мы успели заметить, надевают ярко-красные, бордовые, разные малиновые платья, ну, может быть, темно-синие. То есть наряды у них всегда яркие. И вот, насколько я успела заметить, в большинстве случаев такие вечерние платья, они однотонные, яркие однотонные платья. Мужчины, конечно, в костюмах, как положено. В общем, яркое праздничное мероприятие проходит сегодня. Мы предположили, что это, скорее всего, свадьба. Там невесту Леша углядел. Ну, потому что рядом собор Овьедо, и, видимо, будет церемония проходить именно там. Сегодня суббота, свадьба есть. Смотрите, на какой машинке. Нам страшно повезло увидеть свадьбу в Испании. Это большая-большая удача. Все так рады. Классно. Я, друзья дорогие, прочитала, что в этом соборе Овьедо есть различные исторические религиозные реликвии, а также артефакты. Стоимость вы сейчас видите. Для взрослых 7 евро вход, старше 65 6, студенты 5, фамилии 4. Это, не понимаю, вход бесплатный тем, кто до 12 лет. И группами может тоже зайти. Очень красивый собор. Рекомендуем тоже посетить, кто приедет в этот замечательный красивый город Овьедо. Одни ворота чего стоят, да, вот так вот просмотреть. Вся история Испании. Коровки в Астурии, да, скотоводство. Сказал мне Алексей, каждый паломник, который идет по пути Якова, он должен зайти и поставить такую печать себе, вот такую, с таким знаком. Так что вот это то самое место, где, видимо, это все дело и происходит. Ну и можно карту, да, посмотреть, куда идти, где остановиться, где ночлег, где поесть и так далее. Дорогие друзья, также в Овьедо есть прекрасный дворец Беларде, который построен в XVIII веке. Он расположен на 3 этажах. Там есть квадратный внутренний дворик. Сейчас, мне кажется, он закрыт, но, возможно, и открыт. И поднявшись здесь по императорской лестнице здания, открывается вид на алтарь Санта-Марина, и мы попадаем на 1-й этаж, посвященный искусству XIV-XVIII веков. В общем, можно здесь познакомиться с работами выдающихся художников, что тоже интересно для тех, кто любит живопись, я думаю. Сейчас мы посмотрим, можно ли туда пройти или нет. Ну и немножечко вам покажем, если это будет возможно. Время работы этого музея вы можете сейчас видеть. У нас сейчас 14 часов 10 минут, мы немножко опоздали, хотя он откроется дальше в 17 часов. Если подождать, то можно пойти и до 8. И в воскресенье, выходные, в праздничные дни, вот он работает по этому времени. Вход свободный, кстати.
говоря. Что очень важно и что очень радует. Так что любители живописи, обязательно зайдите в этот музей, в этот дворец. Дорогие друзья, кто не знает, я скажу, что Астурия – это край яблок и край сидра. Здесь не просто пьют сидр, здесь есть определенная церемония наливания этого напитка. Если нам удастся и повезет в этот момент, в момент нашего прибытия сюда, снять вам такую церемонию, мы обязательно покажем. Это очень интересное зрелище, но в любом случае... также это край молока, об этом мы поговорим тоже чуть позже. Край молочной продукции, здесь разводят скот в Астурии, поэтому здесь вы все знаете, что из Астурии привозят молоко, сыры и прочие молочные продукты. А сейчас мы, может быть, найдем сидрерию, места, где можно продегустировать астурийский сидр и, наверное, может быть, его продегустируем. Посмотрим. Показали вам местный астурийский сидр, как его наливают. Надеюсь, вы увидели, это традиция такая наливания. Но на вкус он такой, как из кисленьких яблок, наверное. Да, он не сладкий совершенно, он такой кисловатый, видите, такой настоящий, приятный, охлаждающий. Будете в Астурии, обязательно попробуйте вот такой десерт. Это рис с молоком. Ну, я не знаю, это типа нашей, наверное, рисовой сладкой кашки, но он такой национальный десерт. Арос кон лече. Сладкий. Едят ложкой. Такой вот. Такой обязательно. Красивая такая штучка. Просто красота. Думаю, что и вкуснятина. И кофе. Такой замечательный отель, который нам с красивыми, кстати, видами астурийскими. И он нам напоминает Финляндию и внешний вид здесь, этого городка. Что ты говоришь? Так, мы обнаружили такой удивительный отель. Здесь поднимаются жалюзи. И получается, что вот туалет, ванна, и тут прямо вид такой дает, как говорят некоторые риэлторы, на... спальню. Ну, соответственно, наоборот. То есть такой... Тут, кстати, тоже есть зеркало. И здесь получается вот так. Забавно, забавно. Затейники в Астурии. Испанцы. Да-да-да. Вот так вот. Вот такой уютненький у нас отельчик. Привет, друзья. В Астурии. С прекрасным видом. Финским, я бы даже сказала. Или андорским. Там какое-то мероприятие. Праздник, видимо. И очень красивое домостроение. Мне очень нравится домостроение. Там вот был ресепшн слева. Там можно попить кофе, посидеть, отдохнуть, сделать вообще шикарное фото. Здесь бар, кафе, зона отдыха. И также здесь есть спортивный зал, я знаю, где-то спа, бассейн, по-моему, да? Кофеек. Сингас 1 евро. Евро 50, вот тут что-то написано. Капсула. Капсула евро 50 стоит. Цены. В общем, можно здесь все, не отходя от кассы. Водичка. Напиточки. Все необходимости. Шоколад. Пойдемте, пойдемте ужинать скорее. Очень красивое местечко, которое сильно напоминает нам вот в Испании, которое сильно напоминает нам Финляндию. Здесь мы расположились, сейчас перекусить. А завтра, друзья, мы вам покажем 3 интересных места в Астурии, которые нужно обязательно посетить при посещении. Это вы увидите уже через несколько секунд, а для нас это будет 3 интересных дня. Когда вы
приедете в Астурию, не забудьте посетить множество интересных мест. Вот 3 из них указаны, как минимум 3 из них. Вообще на побережье много красивых бухточек, но как минимум 3 из них, 3 таких рыбацких, если можно так сказать, городка, обязательно посетите. Это города Луарка, Кудееру и Янис. В Луарке мы сейчас находимся. Луарка – это очень красивое зеленое место, живописное достаточно. Здесь очень красивая бухта. Вообще люди сюда приезжают, в эти городки. И на это побережье из-за красивых пляжей, из-за зелени. Действительно, это место называется Коста-Берде, зеленый берег, потому что вокруг, благодаря близости океана, благодаря тому, что здесь нет иссушающей жары, здесь бывают ветреные дни, дождливые дни, прохладное лето, прохладная зима. И поэтому здесь очень много зелени, много цветов, много больших шаров гортензий. Здесь есть интересные места в Луарке. Есть напротив нас, вот там ботанический сад с красивыми мирадорами. По городу протекает река Негро. А вообще город имеет 7 мостов. Самый знаменитый, легендарный такой мост – Поцелуев мост. Там есть такая легенда душещипательная. Ну, я не буду сейчас про нее рассказывать, загуглите, посмотрите. Сейчас отлив, вот эта река, вот вы можете там видеть корабли. Видите, они опустились, лодочки, яхточки, все ниже. Это порт. Здесь, кстати говоря, много красивых улиц старинных, по которым можно пройтись. Также я вычитала, что здесь можно найти кельтские и римские развалины, если хорошо походить, погулять, поискать. Есть какие-то красивые дворцы, мы, конечно, посмотрим, ну, паласио такие небольшие. И просто отведать можно здесь местную астурийскую кухню. Кстати, друзья, тому, кому интересно, так же, как и мне, понаблюдать приливы и отливы, и всегда интересно, когда выезжаешь на берег океана, посмотреть, насколько вода уходит. Вот сейчас мы видим, что вода ушла, лодки опустились, и чтобы увидеть тот момент, запечатлеть, когда именно все это дело происходит, есть приложение, которое вы сейчас увидите, называется так и называется приливы, их на самом деле очень много. Вы можете открыть приложение, посмотреть и увидеть, насколько метров вода уходит. Вот сейчас 3,4, там будет дни, когда будет 3,9 метров, а когда мы были в Британии и в районе Нормандии, там вода уходила на 11 метров. Соответственно, очень интересно все это дело понаблюдать, а приливы происходят от гравитационного влияния Луны, Солнца. Леша, посмотри, какая красивая горная река, которая мне напоминает Андорру. Вообще вот немножко все эти места напоминают Астурия, местами напоминает Финляндию, местами напоминает Андорру. Это такой зеленый край. И, конечно, тут само собой, что здесь выращивают и яблоки, и выращивают и скот, и ловят рыбу. Такой благодатный край Испании. И, кстати, мы встречаем здесь испанцев, которые из Валенсии, которые с юга приезжают сюда на лето немножко подышать прохладой и отдохнуть. У них, кстати, у многих есть летние дачи. Ну, не у многих, но у некоторых есть здесь летние дачи. Еще знаете, что в начале видео я вам рассказывала, что Астурия, она как раз не была захвачена арабами. И вот когда ходишь по городам Астурии, что Овьедо, что вот это Луарка, что какие-то остальные места, здесь нету в архитектуре арабского стиля. Здесь, конечно же, не было их построек. Здесь больше такие, где-то готический стиль, где-то романский. Здесь вот тоже какие-то стиль, может быть, барокко, не знаю, специалисты напишут. И очень много здесь обычных домиков, белые, рыбацкие в прошлом дома. Сейчас уже многоэтажки. Так что ловите лайфхак для тех, кому жарко на юге. Можно пользоваться и севером, северо-западом, отдыхать, не выезжая из Испании, в таких местах, как Астурия, Кантабрия, Галисия, страна басков. Обязательно в Астурии попробуйте блюдо типичной астурианской кухни. Мы сейчас зашли, отобедали, было очень вкусно. Блюда я даже записала, некоторые, которые особенно много здесь
представлены в меню. Это мидии, это фабада, типичное астурианское блюдо такое, из белой фасоли. Туда добавляются колбаски, обычно чорисо. И может лук добавляться, все это в виде такого рагу. Очень вкусно, очень, друзья. Я попробовала, очень сытно, вкусно. Я всем рекомендую попробовать. И да, еще кусочки свинины туда добавляются. Вот. Для тех, кто не ест мясо, можно просто съесть фабаду без колбаски и без мяса, соответственно. Вкусное блюдо. Обязательно супы с морепродуктами. Алексей тоже попробовал. Очень вкусно, очень питательно, очень полезно, потому что здесь океан, и официант нам сказал, что все свежее у них идет. Много есть сардин, есть крокеты, маленькие такие жареные, тоже как аперитивчики. Здесь очень это самое интересное. Чурисо в сидре есть. Есть еще блюда из тернеры, много, и есть так называемый качопо, то есть это блюдо, 2 куска говядины жарятся, но они жарятся вместе, между ними сыр или хамон, жарятся они в сухариках, вот таким образом подаются с разным гарниром, качопо называется. Козий сыр, кабралис, и очень много сыроварен мы посетим с вами обязательно, одну из них, много сидрери, потому что выращивают яблоки. Вот несут. Кстати, дорогие друзья, если вы соберетесь в Астурию, мы для вас подготовим гид, в котором будет указано, где можно остановиться, где можно заправить свой автомобиль, помыть, купить продукты, что посетить, что посмотреть, где перекусить вкусно, какие-то ссылочки на отели. Конечно, это будет все основано на нашем опыте, где мы останавливались, что мы посещали, где мы питались, где купить сувениры, где просмотреть, как производят и попробовать сыр, сколько все стоит, сколько стоит топливо, где помыть автомобиль. В общем, всю полезную информацию мы для вас соберем со ссылками на картах Google Maps, сделаем в удобном формате, вы можете это скачать, а для этого просто читайте описание под каждым нашим видео, и под этим тоже, и сообщения под каждым видео, прикрепленные сообщения, там будет вся полезная информация. Гид будет там, и вы сможете по ссылочке его скачать. Дорогие друзья, мы сегодня приехали на ферму астурийскую для того, чтобы посмотреть, как вообще производят сыр, кого здесь выращивают. Здесь есть коровы, козы, в общем, много всего интересного. Мы хотим посмотреть, как производят сыр. Будет экскурсия, будет дегустация, так же, как бодеги, да, у нас на юге. И дальше можно будет выбрать, купить какой-то сыр, приобрести какую-то молочную продукцию, познакомиться лучше с астурийским краем, так как этот край производит именно много молока, много сыров. Так что, когда вы будете в Астурии, обязательно посещайте вот такие интересные места кисерии. Сейчас мы вам покажем, что это такое. Здесь очень интересная экскурсия, нам рассказывают про всех животных, где дают покормить всем желающим хлебушком, лошадки, соответственно, козы, все там, свинка, все, кто здесь живет в астурийских деревнях, горах. В общем, достаточно интересно и познавательно, так что ходите на такие экскурсии здесь.
pero para no llenarnos de barro, pues no. Muy bien, ¿alguien más quiere dar esa réplica? Далее нам показали процесс автоматической дойки коров и рассказали о технологическом процессе производства сыра и десертов, после чего была очень приятная и вкусная дегустация. Queso afumado de los caserinos de Villaviciosa en Asturias, impresionante. Hasta el Seller de Can Roca en Gerona lo consume, o sea que no dejen de probarlo. Muchas gracias. Muchas gracias. Мы сегодня как раз в Карфуре покупали вот этот рост кон лечи, попробовали в Карфуре, брали то, что в баночках порционно, очень удобно, очень вкусно. И оказалось, что это тоже произведено на этой фабрике. То есть здесь есть вот такой вот био-йогурт, вот такой вот йогурт живой, сыр с плесенью. Вот этот сыр плесенью 45 дней в специальных камерах хранится. Второй сыр, который нам дали попробовать, это кабра, козий. Он очень вкусный. Нам даже показалось, что он такой, как со вкусом пармезана. Кстати, все сыры эти можно перевозить. Мы спросили, можно довезти до Аликанте. Сказал, да, конечно, все сыры хранятся без холодильника эти. Дорогие друзья, вот очень много по берегу таких мирадоров. Один из них мы вам показываем. В гиде в нашем будет указана точка на этот мирадор. Если вы посетите Луарку, то после нее вот сюда можно как раз заехать, прогуляться. Очень красивое место. Зеленый берег такой, парковка, соответственно, бесплатная. Ну и шикарные виды на Бискайский залив, на океан. Можно послушать волны, позагорать, погулять, спуститься чуть ниже. Видите, тропинки идут, зеленый берег. Место похоже на Швейцарию или на Финляндию, или на Австрию. Кому что напоминает? Чуть-чуть Карелии где-то местами. Север он зеленый, красивый. Сегодня солнечный, кстати, день, но температура 22-24 градуса. Не жарко. Еще один замечательный город здесь, в Астурии, на побережье Бискайского залива. Это город Хихон. Он тоже очень красивый. Многие его знают, многие его посещают. Здесь также есть шикарный пляж, вы видите, за моей спиной. Чем-то нам напоминает даже Аликанте немножко, наш такой город, откуда мы приехали, провинция Аликанте. Много интересных зданий. Сейчас мы идем в старый город. Вообще, хочу сказать, погода хорошая. Где-то градусов 24-25. Мы здесь уже успели позавтракать, выпили кофе. Немножечко другие названия между кофе, тостадами, то, к чему мы привыкли. Нам даже официант, не официант, а бармен посмеялся. Откуда вы? У вас, когда он узнал, что мы из Аликанте, он говорит, у вас аликантийский диалект. Ну, то есть мы говорим кафе кон лече, они говорят эспрессо кон лече. И то же самое, там тостады немножко другого вида. Вот. Но вообще очень здорово и приятно. Я знаю, что здесь тоже много исторических красивых мест. Я знаю, что здесь есть университет, так же, как и в Овьедо. Вообще в Астурии есть аэропорт, удобная такая доступность, очень хорошие дороги, по которым мы ехали, быстро добрались из отеля. И вообще очень зеленый, красивый такой регион. Люди немножко другие, и вообще немножечко есть кое-какие отличия. Кстати, друзья, Хихон город очень красивый, очень много старинных зданий и также зданий, которые нашего там 19-20 столетия. Вот это
Здание построено в 1928 году. И здесь написано было «Пескадерия муниципальная», то есть рыбный рынок. А сейчас находится Аутамьенте де Хихон, да. Администрация Хихона. Вот так вот. Когда-то был рынок, сейчас сидит администрация. С видом на вот такой вот прекрасный Бискайский залив. Здесь стоит табличка, что здесь были римские бани, остатки которых сохранились под этой площадью. Они были построены в конце 1 века нашей эры и сохранили свою функциональную деятельность до 4 века. И были обнаружены в 1903 году. Конечно, если вы приедете в город Хихон, то здесь есть красивые исторические места. Вот в данном случае это Паласио де Ревияхедо, если я правильно прочитала. Здесь проходят временные выставки, а также есть собственные скульптуры и работы. Мы сейчас туда зайдем, а затем Алексей повернул в сторону Сидрерии. Ну и, как всегда, здесь есть фонтан, как в любом городе испанском историческом, чтобы немножко охладиться около фонтана в жаркий летний зной. Сейчас вот в этом музее работает такая выставка 7 июля по 10 сентября. Вы видите часы работы с 10:30 до 14:30, дальше с 4 до 9 вечера. Цены, там где тарифы, 9, 7, 28 семейный. Ну вот читайте, смотрите. Возможно, мы посетим, возможно, нет. Красивый герб наверху. Наверное, это старое историческое здание кому-то принадлежало. 18 века. А место называется Пласа де Маркиз. А рядом с этим музеем тоже есть какой-то двухэтажный небольшой домик. И сейчас проходит там до 27 июля экспозиция макетов, аэромоделей, дронов. В общем, мы, скорее всего, пойдем вот сюда. Кстати, самолет из Сан-Хавьер. Да. И что мне больше всего нравится в ряде испанских музеев, что вход бесплатный. Нам это очень нравится. Но мы зашли без 22. Сейчас закроется. Ну, здание, посмотрите, какое красивое. Мы зашли на интересную выставку. Здесь реальный тренажер Cessna 172. И вот представитель этого тренажера разрешает полетать совершенно бесплатно. Единственная особенность здесь в июле и в августе в посещении таких городов, что надо заранее бронировать столики, если вы хотите пообедать или просто даже посидеть в 2 часа дня попить. Вот сидра, воды, потому что мы прошли 5 дней на Сидрерии, там не было мест, все забронировано. Вот в 6-м месте мы нашли таки столик один, это вот уже 3-й час дня, и мы все-таки сели попить здесь что-нибудь холодненького со льдом. Мы избаловались на юге, у нас очень часто есть все время свободные места во всех ресторанчиках. Здесь
даже есть свободные места, но стоят таблички резервировано, подходишь, они говорят, извините, все комплектно. Так что вот так вот, друзья, приезжаете сюда, бронируйте столик заранее, чтобы не пролететь с обедом, например. Потому что потом они закрываются и до вечера. Открываются в 7-8, вечер поздно, ужин начинается. Поэтому сейчас мы попьем здесь холодненького чего-нибудь и пойдем дальше смотреть достопримечательности. Кстати, в разных местах сидр употребляют разными видами. Мы видели это поднятие руки правой вверх и стакан опускаем вниз. Потом специальный аппарат. И вот здесь специально вырезают пробку вот таким вот специальным необычным образом. И с высоты наливают вот так вот сидр. Вау. И, кстати, Прям здесь закрытой я пробкой. заметила, что не дают со льдом напитки. Да? Вот я даже попросила со льдом, они дают охлажденный, но без льда. Что, друзья, а когда наступает отлив, смотрите, как расширяется пляж. Вода уходит, кто-то собирает ракушки. Так вот почему вот это черное, это потому что отлив, да? Да, и происходит отлив. Все понятно. И вода уходит на 3,5 метра. А так, наверное, вообще сюда доходит иногда, да? Угу. А это дом Каса. Это, как нам сказал местный житель, мы сейчас пообщались, он сказал, что обязательно посетите, посмотрите, потому что известный человек вообще во всей Испании, он был министром промышленности и состоятельным человеком, и вам рекомендуем тоже посетить. Вход гратуита, то есть бесплатный, часы работы вот до 19:30 там с перерывом. В общем, сейчас мы вам покажем быстренько часы работы и посмотрим, что там внутри. Здесь как раз раскопки, руины стены еще со времен Римской империи. Раскопали Раскопали. и обнаружили. Так что такой вот интересный исторический город. Вот такая вот здесь погодка на севере, в Астурии. Легкий дождичек. И одним из планов наших было еще и жарение барбекю. На севере Испании. На севере Испании. Здесь все организовано, там, где мы остановились, в прекрасном отеле. Рядом здесь вот такие места сделаны. Причем люди живут вот там, чтобы они не жгли во дворах. Здесь организованы вот такие места отдыха. Это все еще Астурия. Здесь много таких столиков, зеленое место. Вот такое мясо у нас получилось здесь, барбекю на астурийской природе. Посмотрите, какая здесь красота. Вот так мы его жарим на такой площадке. В прохладу. Это Испания, это не Финляндия, это не какие-то другие холодные регионы. Вот такая вот здесь погода. А, кстати, друзья, рядом с нашим отелем вот есть стояночка для кемперов неподалеку, поэтому вот она, Área de Autocaravanas, и вся информация. Люди удобно здесь расположились.
Очень красивое место. Следующий замечательный городок Кудиера, который находится тоже на побережье Бискайского залива, его стоит осматривать с дворца Сельгас. Это дворец, который был построен двумя братьями в конце 19 века, братья из богатой семьи. И один из них самостоятельно спроектировал четырехэтажное здание в 1883 году. И далее они стали собирать здесь художественные ценности мастеров из Испании и других европейских стран. За 15 лет им удалось создать коллекцию, и мы это сможем сейчас посмотреть. Там есть уникальные полотна, там есть гобелены 16 века, различные прочие художественные ценности, красивый пол, мебель, ткани и так далее. Далее они выступали меценатами и открыли школу для малоимущих. Вот здесь также есть сад 9 гектар. И иногда про это место, про этот дворец Сельгас, и про этот сад замечательный говорят, что это Версаль. Обязательно сейчас посетим и немножко прогуляемся потом по самому городу Кудиера. Сегодня прекрасная погода. Утром чуть-чуть моросил маленький-маленький дождь, а сейчас замечательно светит солнышко. Все, попробуем зайти в этот дворец, друзья. Так, дорогие друзья, билет стоит 12 евро с человека. Здесь вот мы зашли. Сейчас вам покажу план. Нам дали такую карту. Единственный нюанс. В саду снимать, делать фото, видео можно. Внутри, во дворце нельзя. Поэтому будем любоваться фотографиями. Приложим что-то. Ну, а дальше вы уже, когда приедете, сами посмотрите. Здесь есть французский садик, здесь есть английский садик, школа, которую они открыли. Я вам уже только что рассказала. Для малоимущих, видимо, которую они открывали, братья Сельгас, и их дворец, четырехэтажное здание. Мы его посетим, там 2 этажа. Полностью прогулку по дворцу Сельгас смотрите в отдельном нашем ролике. Ну и погуляв по дворцу Сельгас, не забудьте заехать в сам Кудильеру, городок, который находится прямо на побережье. И знаменит он, как я вычитала в книжке, просто своим видом на море, на океан и рыболовным портом. А на въезде стоит табличка, что это один из красивейших населенных пунктов Испании. И как раз вот тут люди туда прямо идут. Здесь бесплатная парковка на въезде. Люди туда прямо идут. И там вот, если вы видите, он как бы как в ущелье, такой маленький небольшой городок. Сейчас мы пройдем, посмотрим, покажем вам самые красивые виды. Вероятно, пообедаем здесь. Может, поедим фабаду, которую я вам рекомендую обязательно попробовать. Вот и 50 метров пройдя с парковки, где мы оставили бесплатно свой автомобиль, повернув за эту красивую скалу, мы выходим и видим город Кудиера. Вот такой он небольшой. Красивые белые дома. В принципе, это, наверное, традиционно для этой части Испании. Мы в каждых из этих маленьких городков видим вот такие белоснежные, белостенные дома, 2-3-этажные, с черепичными крышами. Здесь въезд туда запрещен, за исключением резидентов, вы видите. То есть парковаться надо на въезде и дальше пешочком топать уже в этот город, посмотреть его достопримечательности. И, может быть, что-то отдохнуть. Думаю, что здесь тоже, наверное, все забронировано, вот если пить, есть, потому что сейчас время обеда. Но в любом случае мы прогуляемся и посмотрим. Видите, какая зелень, о чем я говорю, что север, он очень зеленый, океан влияет прохладой своей, поэтому 23 градуса сейчас. Люди в курточках некоторые, в кофточках, дует ветерок с океана. Очень красивые виды, здесь есть маяк, красивая береговая линия. Мы все понемножечку с вами сегодня посмотрим. Идем по мосточку, заходим в город. Вход в город через мост, который только что я вам показывала. Вот хочу вам показать, смотрите, как необычно, да? Обязательно посетите город Кудиера, он вроде маленький, но необычно. Вот как-то вот вход, мост, здесь, видимо, причаливают какие-то лодки или что-то, да? Их надо, или спускают их сюда. Когда-то, может, раньше. В центре города. Были дома, наверное, рыбаков, рыболовный порт. Сети висят.
И самое главное, смотрите, здесь скалы везде, дома как-то вот на скалах, ну, вернее, это не скала, а выложенная, да, скала, и выложенные это сети сохнут, домики белые. В общем, ну, очень удивительно. Дорогие друзья, слева от нас вот там вот стоит очередь в ресторан, поэтому если 2-3 часа, надо либо заранее бронировать места, либо, ну, искать место, где можно спокойно сесть за столик, потому что везде сейчас очередь, и внутренний туризм. И в следующий, кстати, ресторан. Да, везде, повсюду, вот практически. Мы уже, наверное, место 3-4 прошли. Люди действительно стоят в огромной очереди, ждут места, чтобы сесть за столик. Потому что сейчас уже 3 часа дня. Самое время пообедать. Удивительно, мы на юге избаловались. У нас там очередей таких нет и резервации. Ну, в общем, понятно, что все туристы едут посмотреть этот город, а, собственно говоря, ресторанов-то тут не так много. Так что вот имейте это в виду. Рассчитывайте на то, что придется либо в очереди стоять, либо заранее резервировать себе местечко. Кудильера можно подойти вот к такому туннелю, 300 метров, это русло реки. Тут тоже можно прогуляться, пройтись, но говорят, что скользкий пол и нужно идти очень аккуратно. Вот некоторые идут там, светят фонариками телефона. Леша, как называется городок, где мы остановились? Мы остановились в городке Кангас-де-Онис. Это вот прямо в предгорье, и дальше начинается национальный парк Пикос-де-Европа. И завтра мы туда собираемся подняться и показать все эти виды вам. Да, остановились мы в очень красивом, таком небольшом, аутентичном отеле. Вот в таком замечательном месте. С видом на природу, красивые цветы, горы зеленые, красивые дома. И сейчас мы идем гулять по местному вот этому городку. Опираемся на мост, построенный римлянами. Представляете, столько веков, и он в идеальном состоянии. Тут не пахнет никакой реконструкцией. Вот так вот он выглядит. Ну а этот мост находится в городе Кангас-де-Онис. В котором была первая столица Астурии. Ну а потом Овьедо. Такая красотища. Посещать вот такие музеи в аутентичных городках. И мы можем посмотреть, как ходили местные люди, какая одежда, какие обувь, тут обратите внимание. Потому что зимой же все-таки здесь снег, поэтому видно, что есть маленькие валенки. Ой, как интересно, действительно. Эти гольфики такие. И самое интересное, что здесь также присутствуют вот эти вот... Музыкальные инструменты, да? Да, как у ирландцев, да, вот эти дудки. А, кстати, похоже тут. А женский-то какой костюм, ё-моё. Юбочка красивая, кофточка. Да, очень интересно, очень. Какой хлеб, кстати, хлеб. А гуляем мы по городу, который называется Кангас-де-Онис. А вот тут, кстати, написано часть регионального костюма города, где мы находимся. Кангас-де-Онис. Вот он называется, да, город. И вот части все расписаны. Вот женский костюм, как что называется. Мужский костюм. Посмотрите, какая прелесть. Тепленькие носочки, как в Финляндии. Праздники, вот тут все расписано. Ну, тоже колготочки такие, вязаные. Ну, чтобы тепло, зимой прохладно, осенью, зимой прохладно. Тут и летом бывает прохладно. Кто поедет сюда зимой или осенью, обязательно такие. Берите такие носки из Финляндии или из Швеции.
Да, вот, кстати, здесь представлены макеты пещер, расписаны про пещеры, которые здесь есть на маршрутах в Пикус де Европа, видимо, и, ну, вообще в этой местности, которые можно посетить. А посетить можно, тут и багги проезжали, организованные экскурсии, и пешком маршруты. Мы сегодня придем. Ради этого, собственно говоря, мы сюда и приехали. И даже увидеть наскальную живопись. Да. Друзья, запоминаем, вот в эти годы Кангас-де-Анис был столицей. Друзья, ну а кто собирается приготовить свою фабаду, вот даже в таких вот сувенирных лавках продаются колбаски 3 вида. Это чорисо, морсия, кровяная колбаса, и планцета, ну, типа грудинки или типа сала. И, соответственно, такие вот наборы с фасолью и как раз все ингредиенты, все, что нужно для астурийской фабады. Вот такие вот здесь сувенирные магазины. Кстати, вот такие вот кабралисы, так называемые, нам давали в ресторане в виде соуса. Очень вкусно. Ну, тут написано, что сидра. Содержит сидр. Да. На сидре сделано. Это сыр с плесенью и на сидре. И, конечно, количество сыров, это просто уму непостижимо. То, что производят здесь. То, что здесь можно купить и попробовать. Сыр просто обалденный. Ну и в центре города, как почти в каждом городе Испании, El Mercado de Cangas de Onís. То есть старый рынок был когда-то. Прямо на этом месте. По всей Астурии в сельских местностях стоят такие постройки на вот таких трапециевидных ножках, которые называются ореос, для хранения в том числе и зерна. Почему их так строили здесь? Потому что это предотвращало намокание, порчу того, что там хранилось в сельской местности. То есть это своеобразные такие амбары от подмокания и от порчи грызунами. А вот здесь, вот в этом городе, символично сделали вот такое, там, где недалеко от рынка, символично сделали вот такое, видимо, здание, которое тоже построили в таком же стиле, вы видите, на таких же ножках. Ну, конечно, там ничего не хранится, никакое ни зерно, ни сено, но вот такие типы хранения, такие типы амбаров мы встретили только на территории Астурии. То есть мы нигде не видели, ни в какой другой стране. В южной части Испании тоже такого нет. Поэтому вот такая уникальная вещь еще здесь есть в Астурии. Обращайте внимание, когда будете в сельских местностях. Ночью город погружается в такие сумерки. Включается подсветка. И становится очень романтично. И очень романтично, гулять да. приятно, работают ресторанчики. Запах жареной рыбки, пульпа. Фабады. Вот такой замечательный город. Кангас де Онís. Целью нашего, на самом деле, путешествия на север и Испании, в том числе в Астурию, был Пикус де Европа. Это национальный парк Испании, самый красивый, самый большой, я думаю, 67 тысяч гектаров занимает территория этого. Это горный парк, и он очень красивый, зеленый. Здесь можно полюбоваться именно живописными видами, горами, ущельями, водопадами, озерами. Здесь много проложено маршрутов, как для сильно подготовленных, так и для менее подготовленных. Но что здесь впечатляет, это, конечно же, зелень, растительность. Мы видели, как этих грифов,
грифов, которые сидели прямо на пике горы, мы проезжали мимо. Здесь много пасется коз, овец. Видите, какие облака. То есть мы в облаках. 1080 метров мы вот здесь поднялись, точка, где останавливается автобус. Сейчас мы пойдем выше смотреть на красивейшие озера. Что-то мне это напоминает. Андорру, наверное, да, где мы видели тоже в горах очень красивые озера. Кстати, я знаю, что здесь тоже есть канатная дорога, можно подняться. В общем, маршрутов здесь масса интересного. Сюда можно приехать на целый день. Здесь купить сувениры, попить кофе, пообедать. Но самое главное, да, посетить базилику чуть ниже. Но самое главное, здесь очень красивая живописная природа, живут животные разные, цветы растут. В общем, идем, любуемся. Всем рекомендуем посетить обязательно это место. Представляешь, они еще колючие. Вот эти цветы колючие. Для того, чтобы не делать слишком длинное это видео, полностью поход на Пикус де Европы вы можете увидеть в отдельном нашем ролике, который находится по ссылке в описании. Какой у нас следующий отель? Уютное, маленькое, аутентичное здание. Удачно расположенное среди зелени, среди гор. Мы находимся в очередном небольшом городке, очень интересном для посещения. Он есть во всех туристических гидах. Называется этот город Янис. Он тоже находится на побережье океана, можно так сказать. Имеет вот такой хороший пляж и маленькую бухту, а также различные исторические раскопки, остатки. Здесь, по-моему, 300 метров старой стены. Есть башни старые, есть какие-то старые церкви и, конечно же, старый город, наверное, интересный для посещения. Всегда любопытно узнавать что-то новое, поэтому приедете, когда в Астурию, обязательно посещайте эти города. А вот и старая стена, про которую я вам говорила. Мы, на самом деле, впервые в этом городе. Вместе с вами мы пришли на площадь, которая называется Санта-Анна. Вот здесь указатели все есть. Вот тут церковь Санта-Анна сзади. Также здесь какой-то дворец де Рибейро 16 века. Ну вот и можно все прочитать, изучить, посмотреть. Смотрите, вот очень удобные вот эти все указатели, которые всегда стоят во всех городах. Видно, что вот налево будет базилика 13-15 века, также и Дом культуры. Там Пуэрто-Пасео де Сан-Антон. Соответственно, все вот эти указатели есть. То есть вы придете на эту старую центральную площадь городка Янис, все прочитаете, посмотрите. И все увидите так же, как мы, воочию, своими глазами, всю вот эту вот оставшуюся старину. И даже можно искупаться на том пляже, в той прекрасной бухточке. И даже водичка здесь течет. Ну, надо нажимать. Одной рукой нажимать, другую руку мыть. У нас еще один паровоз, только в городе Янис. Ну, а вот это красивое здание теперь казино. Что было раньше, мы не совсем знаем, но здание действительно красивое. Что же привезти из
из Астурии. А обычно из Астурии, как я уже сказала, так как это яблочный регион, здесь производят сидр, привозят с собой сидр. Также здесь продаются в магазинах такие специальные насадки на бутылку сидром, чтобы специально хорошо это наливать, чтобы сидр наполнялся кислородом, чтобы это был полезный напиток. Так что вы можете еще купить и такую насадку в магазине для того, чтобы подарить и сидр, привезти знакомым, близким, продегустировать вместе и правильно его разлить. Второе, что можно отсюда привезти, естественно, молочные продукции, йогурты, сыры. Сыры здесь бывают различные. Самые такие, наверное, Кабралес, самый известный сыр. Его поставляют по всей Испании. Ну, вообще все сыры поставляют по всей Испании, так как они производят молоко. Все это поставляется в разные страны, в Испанию. Вот обязательно захватите с собой несколько головок разного сыра. Сами вспомните вкус Астурии и угостите кого-нибудь, может быть, соберетесь вместе. Это будет прекрасный подарок из Астурии. Следующее – это мед. Здесь есть горные массивы, здесь есть различные цветы, эвкалиптовый мед, может быть, лесной мед. Разные виды меда. Обязательно баночку меда возьмите с собой. Это тоже очень и полезно зимой будет, и вкусно продегустировать, вспомнить Астурию. Также много изготавливают здесь разных поделок и сувениров ручной работы, из дерева очень много мы видели, из керамики. Обратите на это внимание, может быть, какая-то местная виды одежды в сувенирных лавочках, просто в магазинах. Вот не забудьте зайти и приобрести такие подарки, сувениры, может быть, себе любимым, чисто астурийское. Дорогие друзья, именно в этом городе Кангас-де-Анис мы заканчиваем свое путешествие это по Астурии, по прекрасному региону Астурии. Надеемся, что это путешествие, которое вы посмотрели, вам также понравилось, как и нам. Всем рекомендуем обязательно при возможности посетить Астурию, разные красивые места и города. Каждый найдет себе свое интересное здесь занятие. Ну и на этом всем удачи, добра, хорошего настроения. Встретимся вновь в наших интересных роликах. Кто не подписан, обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить новые наши ролики из интересных мест Испании. Все, всем пока-пока. Адьос, амигос. Увидимся вновь.